Весь добрый час. Вместе, друзья, полный вперед! Музыка добавит сень. Дружно семья на помощь придет. Ты лишь только попроси. Семь черепах и с нами семь нот. Дорими фасоля си. Рейни такому не обрадуется. Донни, лови! Ой, а кто испортил мой мяч? Это... какой-то незнакомец. Незнакомец? Ага, я первый раз его видел. Натворил дел и убежал. И как он выглядел? Донни, опиши его. Я его нарисую. Он был такого красного цвета. Хвост колечком и нос такой длинный. А плавники маленькие-маленькие. Вот такой? Точно, это он. Вот ведь какой. Испортил вещь и убежал. Да забудьте вы о нем. Давайте лучше поиграем в ракушку-ловушку. Кто последний, тот морской огурец. Донни, лови! Поймал! Что? Да куда же я закинул этот мячик? Откуда он взялся? Я ведь его выдумал. Донни, с тобой все в порядке? Все отлично! Главное, чтобы они его не увидели. Или он сюда улетел. Донни, ты точно хочешь играть? Или решил немного потанцевать? Фух, ушел. Конечно, я хочу играть! Играть? А во что? Можно мне с вами? Приплыли. Так вот, кто испортил мой мяч! Рейни, да может, это и не он. У того хвост был другой. Хотите сыграть в футбол? Мой мяч проколол, а теперь зовешь нас играть. И плавники вроде побольше были. Ничего не понимаю. Какой мяч? Мяч, который ты сегодня испортил. Кто? Я? Вспомнил. Тот злодей был оранжевый, а не красный. Ты уверен? Это точно не он. Ладно, извини, мы ошиблись. Бывает. Меня зовут Коди. А меня Ренни. А это мои братья, Мик и Донни. Давайте играть. Осторожно, Коди! Я уже сегодня проколол мяч об эти острые кораллы. Ой. Что? Донни, так это ты сделал? Ребята, простите меня. Я побоялся в этом признаться. Я придумаю, как починить твой мяч, Рейни. Однажды я тоже проколол свой мяч. И мой папа заклеил его. Мы и твой сможем заклеить. Правда? Конечно. Вот здорово! Прости меня, Коди. Мне очень совестно за свой поступок. Я даже и не думал, что ты взаправду существуешь. Веселей мордашки на сцене черепа. Так случилось, нам сегодня не повезло. Поиграть решили, как будто назло. Кто-то с утра мячик наш порвал.